Аквамарин – это разновидность берилла. Камень цвета морской волны – символ спокойствия и гармонии. Он ассоциируется с ясностью ума и защитой в путешествиях, обладает твердостью от 7,5 до 8 по шкале Маоса, что делает его прочным. Просто взгляните на это чудо. Широкая шинка, 3 камня и каждый со своим характером. Но самое крутое – цветовой контраст, который заставляет кольцо гореть при любом освещении. Аквамарины в этом кольце имеют багетную огранку, а багеты не слепят ярким блеском, а создают элегантный зеркальный эффект.